23 июня в 41 году провожала славу дролю на германскую войну. Милый мой, моя утеха, я люблю, а ты уехал. Ты уехал воевать, да не велел мне горевать. Милый в армию поехал, в сельсовете заявил, да не расписывайте девушку, которую любил. Запишусь я в партизаны, сошью юбку галифе, автомат повешу сбоку, подчиняйтесь, немцы, мне. Три письма дружку писала, не спала девять ночей. Не чернилом я писала, а слезами из очей. Неужели пуля дура Милку в поле-то найдет? Неужели русы волосы по полю разнесет? Неужели пуля дура Милку в поле-то найдет? Пуля вправо, пуля влево, пуля сделай поворот. Медицинские бы сестры в беленьких косыночках осторожненько кладите дролю на носилочки. Сероглазого убили под Воронежем в бою. Из кармана вынимали фотографию мою. Девочки, война, война! Не будьте гордоватые! Любите раненых, ребята, они ж не виноватые! Скоро Гитлера не будет, скоро Гитлеру капут, скоро наши легковушки по Берлину побегут. Сидит Гитлер на березе, просит кружку молока, а колхозник отвечает, не доил еще быка. Сидит Гитлер на березе, в лапте обувается, все оборки перервал, да на солдат ругается. А вот так кончилась война, да я осталась одна, я и лошадь, я и бык. Я и баба, и мужик.